Привет, друзья! Сегодня необычный выпуск, и я поделюсь своими рецептами из алоэ. Алоэ любой из нас может использовать, не выходя из дома. При умелом обращении сок алоэ принесет пользу не только как лекарь и косметолог, но и благодаря своему удивительному составу поможет повысить иммунитет и укрепить здоровье. Уникальным является его химический состав. В соке растения содержится порядка 250 активных биологических веществ. Эфирные масла, сложные эфиры, аминокислоты. В общем, оказывает общеукрепляющее действие на организм человека. Но существуют и противопоказания к применению алоэ. Нельзя использовать препараты, содержащие сок алоэ, во время беременности, гипертонии, заболеваниях сердца, онкологии, различных кровотечениях, а также любые желудочно-кишечные болезни в острой форме. Лучше всего проконсультируйтесь обязательно с лечащим врачом. Для начала срежу боковые части листа с колючками и всю зеленую часть. Мы будем работать с тем, что внутри. Я срезаю всю мякоть. Она, кстати, такая слизкая и с виду очень напоминает кусочки льда. С помощью блендера, измельчая всю мякоть, у нас получается сок. Рецепт первый, витаминный. Я смешаю сок алоэ с медом в равных пропорциях. Есть, кстати, еще вариант, смешивают с когором и медом, также в равных количествах. Смесь убираю в темное прохладное место и настаиваю не меньше 5 дней. Принимать нужно до еды по 1 столовой ложке трижды в день. Это прекрасное средство для чистки сосудов, повышения иммунитета и обычно при простуде. Рецепт второй. Сок алоэ я смешиваю с водой также в равных пропорциях и наливаю в бутылочку с пульверизатором. Это очень удобно. Я даже иногда с собой в сумочку кладу куда-то на улицу в жаркую погоду. Можно наносить на любую часть тела, храню в холодильнике. Рецепт третий. Маска. Сок смешиваю с медом и кисточкой. Наношу на кожу рук и лица, через полчасика смываю водичкой. Рецепт четвертый. Протирая лицо льдом с алоэ, для этого сок растения развожу пополам с водой, разливаю по формочкам и замораживаю. Утром очищенную кожу лица протираю кусочком льда. Это средство очень хорошо сужает поры и усиливает циркуляцию крови. Поэтому используется не только для уменьшения морщин, но и против угревой сыпи. Надеюсь, этот выпуск был полезным. Подпишись, жми на колокольчик, чтобы не пропустить следующий выпуск. До встречи!